Ну, сегодня по ветру, по большому, решил погонять. Здорово. Пока вот так. Ветер, наверное, пятнашка. Но дом держат, никуда не улетаю. Сейчас подойду с другой стороны. Ой. Там получше будет снимать. Сейчас подойду. Ну вот они. Ветер, пятнашка. Здесь поинтереснее. Пятнашка, ветер, все дома. Вот. Вверх, вот вниз. Крылатые. Сейчас полезу вверх. Вот что оторвалось. Это уже не слому подъеме. Сами голубят не выпустил. Они поперли. Вот на синем небе. Уходят, уходят. Вот такие подъемчики. Кто-то боится ветров, а я 15-20 люблю. И все летит. И держат никуда вообще. Чем больше ветер, тем сильнее они стоят над домом. Никуда не сдувает их. Вот, все, полезли. Опять же, далеко те уже уходят. Эти поближе. Ну, вот так. Это опять же разговор о том, это к нам клуб. Любимый всеми. Торец. Почему он в эту погоду не может гоняться? А когда ж туда гонять? Сейчас жара будет. А это голуби сделаны все сезонные. Чтобы я пришел и в любой день их пугнул. В любой день. Пусть жара, пусть ветер, пусть снег. Они должны лететь. Вот такие голуби я здесь делаю для себя. Ну вот так. Показал. Сейчас дальше опять буду смотреть. Все, счастливо всем.